По сведениям в СМИ и соцсетях, Азербайджан 26 июня на военном параде продемонстрирует вертолеты американского производства Бел-412. Армянская сторона не обращалась за разъяснениями к американской стороне относительно того, как вертолеты Бел-412 оказались на вооружении Азербайджана. Вокруг данной темы корреспондент «Панорамы» побеседовал с пресс-секретарем министра обороны Армении Арцруном Аванесяном. Намерено ли оборонное ведомство Армении направить запрос американским коллегам? Не обязательно, чтобы МО конкретно что-то предприняло. Мы видели сообщение, изучим, потом посмотрим. Отметим, ранее к теме на своей странице в социальной сети Facebook обратился политолог Сурен Саркисян, напомнив, что в США законодательно запрещена поставка оружия сторонам конфликта. По его словам, армянская сторона в лице Минобороны, Совета Безопасности, МИД, а также действующих в США лоббистских структур США, должна предпринять меры, чтобы выяснить, каким образом американские вертолеты оказались в распоряжении Баку. США сами их поставили или же они были перепроданы Азербайджану. Подписывайтесь на наш канал, чтобы всегда быть в курсе самых интересных новостей.